Стой! Вас на борту нашего теплохода. Для начала прослушайте несколько правил и небольшую информацию. Спасательные жилеты находятся в специальных ящиках, расположение которых вы можете посмотреть на стенде на нижней палубе. Близко к бортикам не встаем и не садимся на них. На нижней палубе у нас находится бар, где вы сможете приобрести безалкогольные коктейли, холодные напитки и закуски. Ешь конфетку. Куда ты рукой берешь? Я хочу. Придержи его. Под мостом вот, мостик, смотри. А на нем машинки есть. Вот где-то здесь В 1781 году учрежден мир Саратов. В голубом поле географического щита встретились более различных христиан, следовательно, цвета. Здесь нашли образное отражение рыбной и водной Донбасского храма. Итак, 2 апреля 1782 года был собран закон Саратовской наместничества и живется уверенно. Мы продолжим наш рассказ про уникальную войну. До начала 19 века город славился. Ты вот это говорил, и сюда как-нибудь. Сейчас выкину в воду. Рыбам сейчас конфетку отдам. Пусть кушают. Отдать рыбам конфетку? Нет. Видишь, машинки есть. Вот, подними головку. Смотри, видишь, машинки. Сложили в 1500 году. Есть немецкий глава Есть несколько версий происхождения названия города Саратов. Является версия о происхождении названия от двух немецких корней. Сару желтый, там